Хай, с вами Доктор 9. И, короче, тут ветер. Да не матерись. Тут ветер. И знаете, сколько он час едет? 26 километров в час. И ветру скоро 5 по физре оформлят! Блин, я не понимаю, как это возможно. Вон там вот ветер идет, какой сильный. Деревья шатаются, как водоросли в воде. Потому что небо голубое, а голубое это только у нас море. Да. Вот, короче. Так что всем пока. Ждите меня, когда выйдет новый ролик. Ну, наверное, он сегодня выйдет. Ну, не знаю. Скоро выйдет. Наверное. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк. Все, пока.